БЛС, привет, ты меня слышишь? Привет, я тебя слышу. Где Сашенька? Он идет сюда, я ему как раз вещи делаю сейчас. Он умер в трагических обстоятельствах. Не давай ему вещи, пока я не обкашлю с ним один вопросик. Ты случайно не являешься причиной потери его вещей? Возможно, я буду причиной его смерти ближайшей, если он не извинится. А что случилось? Не исправит то, что натворил. А что он сделал? Узнаешь, когда он придет. Он, дай угадай, он тебе этого не рассказывал, да? Он мне не рассказывал. Надо его дождаться. Когда мы его дождемся, этот вопрос будет обкашливаться. Хорошо, но он как раз идет. Сейчас я почти доделал. Да, хорошо. Я буду. Я ему скажу, что поторопился. Надо быстро. Блин, он вышел из группы, я не успел ему сказать. Привет, Дмитрий, здравствуйте. Ого, как вы изменились. Сашенька, ты ничего не хочешь мне сказать? Даблс, о, Дмитрий, то есть. Дмитрий, сегодня произошло ужасное. Я попался в ловушку жалких, подлых, алчных варваров. Сашенька, Сашуля, похуй. Скажи мне то, что надо, Сашенька. Короче, я сейчас умял окорочок, ебанутый, закопченный просто. Я так кайфанул. Не, я не знаю, Саша, из какого города Саша, было. Сашенька, Сашейша, не надо мне эти лишние детали. Скажи, что тебе должен сказать, Саша. Саша, тебе подождите, может быть, Дмитрий, напомнить, Саша? Тебе напомнить, Сашуля? Давай я Alt-Tab Discord. Ой! Дмитрий, тихо, пожалуйста! Тихо, Дмитрий, тихо, у меня нет молчи, ресурсов! У меня ничего нет! Прости меня, пожалуйста! Молчи, это было по ошибке молодой! Прости молчи меня! Я читаю. Я над твоим порталом случайно поломал твой армор стенд. Где ты большой такой? Сорян. Я думал, он как терминатор остановит пулю. Почему ты после моего ответа не извинился и не исправил свою ошибку? Чем тебе? Ну, ты мне. Что ты мне ответил на мое сообщение? Скажи мне. Ты ответил. Я извинился. Нет, ты ответил. Кажется, ты не расстроился. Отлично. Как сообщение? Тебе показалось, что я не расстроился. Я думал, это от радости. Сашенька, ты написал мне. Ты писал это без уважения, Саша. Саша, Сашенька, Сашуля, ты должен исправить свою ошибку. Только не жопу! И сделать все, чтобы я был доволен. Или тебе явно не поздоровится, Саша, Сашечка, Сасаня. Извините, Дмитрий, отец, я сделаю все. Только извините, простите меня. Простите меня за мою ошибку. Я был молодым, неопытным. Не знал, куда резу. Я думал, рэп — это общее место для нас всех. Ошибки молодости... Блядь. Ошибки молодости делают нас сильнее. Я согласен с этим. Но их надо исправлять. Так что прямо сейчас. Без разницы, чем ты занимался. Теперь ты мой. Ты идешь и просто восстанавливаешь все, что ты сломал. Блять. Мне без разницы, Саша, Сасаня, Сосулечка. Саша, Сашечка, Сасаня. Отец, я извиняюсь перед вами. Такая ситуация вышла, ну вообще. Извинения приняты, но и ситуацию исправить все равно надо. Хуёво. Да, Сашечка. Я знаю, у тебя тут лор. Но нет, Сашечка, армер стенд. У меня не лор, важнее. У меня отсос глубокий, глотки происходит. Немножечко передохни от отсоса и напряги ручки, Санючечка, Сашуля, Сасанне. Хорошо, отец. Давай, пару минут на подготовочку тебе. Спасибо, отец. Так, Санчес. Не в эту сторону. Так, товар. Товар готов. Ой, блядь.